доступный начальник головного управления с на обзвучание ситуации, полковник захисту Семененко Александр Михайлович. Можете сначала в общих чертах рассказать о сегодняшнем соревновании? В чем их суть? Из каких дисциплин они состоят? Ну, эти соревнования у нас традиционные, ежегодные, проходят, как правило, июнь месяц. Подготовление показывает свои, свою подготовку именно на спортивных снарядок, хотя эта подготовка ими применяется в обыденной работе в каждый день, когда они тушат пожары, спасают людей. Это один из акцентов их их боевой готовности, их оперативной готовности чтобы можно было не только выполнять задачи повседневные, но и в таких вот соревнованиях, показать, кто из, из, из коллег лучше, кто более подготовлен mm -hmm. Ну, то есть это не только как спорт, это еще и поддержание их формы. В любом случае, если вы видите, здесь в целом снаряды представлены те, которые, ну, возможно, не в таком виде, но используются нашими подразделениями. и их навыки, их ихняя их, их, их сила, ну, их личного состава, они как раз применяются для выполнения задач, которые нам перед нами стоят. Давай, наступний роза. Яко, два, жопай, висидимо. Вітання! Ви знаєте, 326. Побудемо зі царства. Порозміти. Богдане. Тут сюди 25. А материал лучше сейчас, чем на старутке. Тем более, я говорю, ноги не заделаем. Оно нормально. И у меня столима. Миша, бежи спокойно.